Ребят, всем привет! Вы на канале Солнышко. И сегодня я узнала то, что... Я узнала сегодня то, что возле нашего дома за деревом... Я сейчас его вам могу показать. Подождите. Тут, видите? Пышное-припышное дерево. Вы, наверное, его заметили? И за этим деревом находится так называемое или яйцо, или яблоко, которое какое-то радиоактивное. Мы прочитали то, что это яблоко, то, что в 2015 году разводили яблоки, с помощью которых кормили разных людей. Точнее, не людей, а то есть кидали в цветы некрасивые и все такое, и они, короче, в кого-то превращались и защищали людей от всяких монстров, которые в дальнейшем были очень большие. Точнее, это был не 2015 год, а это был 1955 год. 1915 год. Там было вот это все, и это не успели заснять на камеру, которые раньше были камеры. Наверное, их раньше не было, но, в общем, я не знаю. И раньше вот это все были. Раньше животные были, даже котики и собаки, они были очень злые и очень большие. Поэтому они кормили некрасивые цветы, и они превращались в монстров, которые якобы защищали людей от всяких штук, от всяких монстров. И вот в 2023 году это все закопали. Это все либо очень глубоко закопали, или же некоторые сожгли на очень большом огне сожгли, а некоторые очень глубоко закопали. И до сих пор неизвестно, где они находятся, но некоторые ученые обсудили и сказали, что одно из этих яблок находится у нас за деревом. Ну что, давайте проверим. Я сейчас, ребяточки, возьму с собой лопату. И пойду на поиски. Это находится, кажется, не за нашим деревом, потому что за нашим деревом вход в огромный лес. А сказали, что это несколько метров от дерева, то есть за деревом, а потом несколько метров пройти, и там будет этот класс. Ну что, ребят, пройдемся немножечко до этого дерева. Сейчас мы зайдем до дерева. Надеюсь, это не 15 метров идти по дороге там и найдешь. Просто я не знаю, но давайте проверим. 5 миллиардов лет спустя. Ребят, я уже дошла. Ребята, я уже где-то непонятно где, в каких-то непонятных дебрях. Посмотрите, я в каких-то непонятных дебрях лажу тут. Я не понимаю, что мне делать, потому что я не понимаю вообще, что мне делать, так как это какие-то непонятные дебри. Это уже глубокий лес. Я не знаю, куда мне идти. По-моему, я шла слева, или справа, или вперед, или я шла оттуда, или я шла оттуда, или оттуда, или вообще оттуда. Не понимаю вообще. 5 миллиардов лет спустя. Ура, ребята, мы наконец-то нашли это место. Это было очень тяжко. Вы посмотрите, вот это место. Сейчас я вам покажу. Вот это место. Тут сейчас мы будем копать, так как тут надо постараться. Блин, я не взяла с собой ведро. Тут же не есть ведерко в некотором месте. Сейчас я пока что буду раскапывать, а вы пока что... Сейчас, ребятки, я сейчас с вами попрощаюсь. Хорошо. Там что-то проглядывается вроде как или нет. Я уже не знаю. Я там, кажется, что-то увидела.
Быстрее закапываем, закапываем. Ребята, закапываем. Там что-то было очень страшное, я просто не понимаю. Блин, я пока что оставлю лопату. У нас тут рядом есть ведерко. И буквально 15 шагов от нас. От этого места есть ведерко и старое ведро, в которое как раз таки можно набрать воды. И еще небольшой водопойчик, в который животные, в который дикие песики приходят попить водички. Только они находятся очень далеко, и это просто невозможно. Но пока я засмотрелась, все, ведро вылилось. И поэтому, ребяточки, мы не делаем то, что мы хотим. Короче, сейчас все. Ребят, мы идем обратно. Надеюсь, мы лопату не украли. Потому что котики, нельзя со мной ходить. Я уже не понимаю. Ребята, я прям себе в ботинок воды налила. Ладно. Самое главное то, что я принесла нам воды, чтобы налить. Блин, я прям себе на ботинок пролила, ё-моё. А нужно все залить, чтобы все было прям вот так вот залито. Теперь нам нужно уходить, как по инструкции написано. Теперь надо прям убегать со всех ног. Мы убегаем, ребята. Если вы ночь, там еще было написано, если вы намочили носок, то надо бежать еще быстрее. 5 миллиардов лет спустя. Ребята, мы пришли домой. Вот мои вещи, они все грязные. Я не знаю, что с моим носком, но надо проверить. Снимаем ботинок. Жесть. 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 Жестяк. Весь мокрый. Ну, короче, ребята, я с вами прощаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Солнышко Ксюша. Так что ставьте лайки, подписывайтесь на канал Мурка Мур, и надеюсь, на нем будет 100 подписчиков. И сейчас я пойду искать котят в этой зебре, так как они ходили за мной. Ну, подписывайтесь на мой канал Мурка Мур, ставьте лайки на мои видео. Всем пока-пока и до скорых встреч.